Уж тает снег, бегут ручьи, в окно повеяло весною. Засвищут скоро соловьи, и лес оденется листвою. Чиста небесная лазурь, теплее и ярче солнце стало. Пора метелей злых и бурь опять надолго миновала. Так описывает приход весны поэт Алексей Николаевич Плещеев. Рассмотри перемены, которые происходят в неживой природе весной. Солнце поднимается в небе гораздо выше, чем зимой, и греет сильнее. Весной ты можешь наблюдать за таянием снега, ледоходом, половодьем и даже за первой грозой. Дни становятся заметно длиннее. 21 марта — день весеннего равноденствия. В это время день равняется ночи, и куклы День и Ночь стоят рядом, как две подружки, они одного роста. Дальше дни будут прибывать, а ночи станут короче. Все это весенние явления в неживой природе. Большой знаток природы, писатель Михаил Михайлович Пришвин, назвал это время «весной света». Вслед за весной света, по словам Пришвина, наступает весна воды. Поэт Федор Иванович Тютчев точно и ярко описал это явление природы. Сравни, как представлен образ весны в его стихотворении и в картине художника. Еще в полях белеет снег, а воды уж весной шумят. Бегут и будет сонный брег, бегут и блещут и гласят. Они гласят во все концы: весна идет, мы молодой весны гонцы, она нас выслала вперед. Рассмотри природное явление весны подробнее. Потепление — одна из примет весны, и потому снег начинает таять. На крышах домов вырастают сосульки, днем звенит капель, на дорогах появляются лужи, а потом ручейки. Дети с удовольствием пускают бумажные кораблики, чувствуя себя не просто моряками, а капитанами. Как интересно наблюдать за ледоходом на реке. Это величественное явление природы. Сначала лед покрывается трещинами, потом взрывается, и отдельные льдины, натыкаясь друг на друга, образуют большие заторы. Затем лед, постепенно разбиваясь на мелкие льдины, уплывает вниз по течению реки. Весна победила. Река свободна. Россия — страна снежная. Весной снег тает, реки переполняются водой и выходят из берегов. Такой разлив реки называется
половодьем. Оно может перейти в наводнение. Это грозит опасностью для жителей сел и даже городов, которые стоят на низких берегах. Наводнения грозят Санкт-Петербургу и не раз в старину случались в Москве. Во время половодья нуждаются в помощи и животные, лисы и зайцы. И люди приходят им на помощь. Вспомни стихотворение Николая Алексеевича Некрасова «Дедушка Мазай и зайцы». Это не выдуманная история. И в наше время такое случается. Весной осадки выпадают в виде дождя. Они питают землю, моют улицы. После дождя все вокруг весело зеленеет, а вскоре может прогреметь и первая гроза. Она бывает обычно в начале мая и приносит с собой радость природе и человеку. Об этом с восторгом пишет Федор Иванович Тютчев. «Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь и играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит».